предыдущей части мы рассказали о резне казахских и киргизских народов Средней Азии, учиненной Россией и сотнях тысяч беженцев, хлынувших в Синьцзян, что создало непосильную нагрузку для Синьцзяна. Смутное время – это безысходная земля. Упорядоченное время – это Тао-Дюань, Эдем. Это оценка, данная Ян Цзяньсинем, который управлял Синьцзяном в течение 17 лет, в первые годы Китайской Республики. Эта оценка применима не только к Синьцзяну 100 лет назад, но и также к Синьцзяну второй половины 20 века. Итак, в России разразилась Октябрьская революция, и Красная армия поставила задачу полного уничтожения Белой гвардии. 50 тысяч белогвардейцев пробрались в Синьцзян, а общая численность собственных войск Синьцзяна составляла всего 10 тысяч человек. Если позволить им войти, Синьцзян может стать вторым фронтом гражданской войны России. Страны Антанты, Англия и Франция, предложили, если Ян Цзяньсинь будет против СССР, тогда дадут деньги и оружие. В 1921 году общее количество белогвардейцев, вошедших в Синьцзян, достигло 40 тысяч человек. Двоюродный брат Яна, впоследствии ставший известным как Ян Фэйся, вышел на историческую сцену. Ян Фэйся занимал пост начальника гарнизона Или, отвечал за оборону против въезда белогвардейских войск в Кульджу. Нехватку войск он восполнил набором временных военных, собрав их в приграничной зоне для дневных и ночных тренировок, создавая у противника ложное впечатление об изобилии войск и порядке среди военных. Недостаток вооружения компенсировали, используя деревянное ружье и холодное оружие, чтобы имитировать военную мощь. Только что прибывшие в приграничный район белогвардейцы, не зная реального положения, немного испугались, но все равно не сдали оружие послушно. Они пригласили Ян Фэйся для переговоров, предложив ему прийти в лагерь белогвардейских войск. Исторические записи гласят, что Ян Фэйся, без гарантий личной безопасности, при походе в лагерь не выдал своего страха. Его речи были искренними и убедительными, что развеяло сомнения белогвардейцев. И только после разоружения белогвардейцы узнали реальное положение и сожалели о первоначальном решении разоружения. Тогда появилась поговорка: «На военные дела есть Ян Фэйся, на гражданские – Фан Янань». Ян Фэйся бескровно разрешил надвигающуюся военную катастрофу. Это был высший уровень военного искусства. А Фан Янань как раз и стал главным заговорщиком, который впоследствии убил Ян Цзяньсиня. В то время, как илийские войска успешно разоружили белогвардейцев, на границе Чугучак ситуация была не такой удачливой. В мае 1921 года белогвардейский генерал-лейтенант Бакич имел 10 тысяч солдат, которые ворвались в Чугучак для атаки. А в это время, по следам следовавшие за ними, 4-й кавалерийский полк Красной армии, после обсуждения с Яном был пропущен через границу. Белогвардейцев 10 тысяч солдат легко разбили красноармейцев численностью всего 4 тысячи штыков. Белогвардейцы после переправы через реку Иртыш атаковали и вошли в Ашань на Алтае. Начальник округа Ашань Чжоу Усюэ застрелился, подняв ружье. Войска Бакича продолжали наступать по направлению к Бурчину и Ченхуа. После разгрома местных войск они оккупировали эту территорию. Но вскоре подошли красногвардейцы и одним ударом уничтожили более 2000 белых. Белогвардейский генерал-лейтенант Бакич продолжал вести остатки частей в район Кобда в Монголии. Позже в Улангаме в Монголии они были уничтожены Красной армией. Другая часть белогвардейцев численностью 3000 человек была разбита Красной армией на границе Чугучака. Командир Анненков во время бегства был захвачен в плен войсками Синьцзяна, и позже Ян Цзяньсинь передал его советскому правительству. На этом в Синьцзяне белогвардейцы в основном были уничтожены. Другие мелкие белогвардейские силы Ян Цзяньсинь временно стабилизировал, после разоружения расселил их методом разделить целое на нули. Часть была репатриирована. Оставшимся позволили осваивать целинные земли, стать крестьянами и скотоводами. После смерти Яна новый губернатор Цзинь Шужень снова вытащил этих русских, создал войска из натурализованных русских и открыл ящик Пандоры. Но это уже другая история. После того, как Красная армия показала, как она воюет и уничтожает белогвардейские войска, Ян был потрясен мощной боевой силой советской армии. Войска Синьцзяна изначально не могли противостоять белогвардейцам, не то что Красной армии. Красная армия сразу же после уничтожения белогвардейцев, согласно договоренности, вышла за границу и вернулась в свою страну. Это не могло не заставить Яна восхищаться советской Россией и бояться ее. После этого, он дружил с советским правительством и проводил политику внешне одно, внутри другое по отношению к большевистской революции. В предыдущем выпуске мы упомянули монгольского Черного ламу. После того, как он захватил город Кобда, он начал политику порабощения местных крестьян и скотоводов. Черный лама стал проявлять признаки создания независимого королевства. Он был объявлен в розыск Монголией. Черный лама вывел своих людей кружным путем из Монголии и вошел в безлюдный район Ганьсу.
в районе под названием Черная Гоби создал огромную военную крепость, используя в качестве источника дохода от проходящих купцов. Ян после битвы и потери Кобды хорошо знал, насколько этот человек опасен. Поэтому в ущелье Синьцзян из Ганьсу в Синьцзян, он построил военную крепость, в любой момент готовясь предотвратить проход Черного ламы в Синьцзян. Одновременно, эти укрепления могли останавливать различных полевых командиров из Ганьсу и Цинхая от проникновения через это ущелье в Синьцзян. Это огромное военное сооружение не зафиксировано ни в каких исторических записях. Только спустя 80 лет, в 2000-х годах руины крепости были подтверждены археологической экспедицией. За 20 лет никакие внешние силы, будь то военные силы или религиозные силы, не могли проникнуть в Синьцзян. А в центральных районах Китая после отречения императора Цин все стало как гнилое болото, где разные силы все переворачивали и дергали в разные стороны. На этом фоне Синьцзян жил куда спокойнее. Его репутация и идеология все еще были как чистая вода, спокойная и невозмутимая. В молодые годы Ян Чжэньсинь управлял в Ганьсу, в Чжунвэе и Хэцзоу и хорошо понимал значение религии для Шэньси и Ганьсу. Религия в мирное время – это как опиум, а в смутное время – это горячечное безумие, сносящее головы. Множество уголовных дел в Синьцзяне местные власти могли решать по закону. Но когда речь шла о множестве запутанных гражданских дел, местное правительство уже не справлялось. А если такие гражданские и имущественные споры отдавались на решение местным ахунам, то все решалось крайне просто и без апелляций. К тому же, учтем, что исламские течения в Синьцзяне были единообразны. Их управление было простым, и межсектантской борьбы не возникало. Поэтому Ян занимал к уйгурскому исламу поддерживающую позицию. Например, на публичных мероприятиях он сажал ахунов-уйгуров по обе стороны, рядом с собой. Но к внешним исламским течениям, таким как Дунгане, Шэньси, Ганьсу, а также к миссионерам, прибывавшим из Турции и Центральной Азии, он относился крайне настороженно. Он прекрасно понимал, что дунганские восстания в Шэньси и Ганьсу – это не только спор между дунганами и хань, но и борьба внутри сект самих дунган. Позже Цзо Цзунтан, когда привлек к себе дунгана Ма Чжанья, как раз и использовал противоречие между новым и старым учением, чтобы направить его на истребление других дунганских сект. Ян издал новое постановление: любое медресе, где преподавались священные тексты, обязано быть зарегистрировано. Незарегистрированные считались незаконными и при обнаружении немедленно закрывались. Единообразие ислама в Синьцзяне облегчало не только управление со стороны государства, но и управление паствой со стороны самих мечетей, что, в свою очередь, также приносило удобство властям. Разделение власти и религии снижало административное давление и упрощало сложные вопросы. В период правления Яна, республиканские идеи революционного Китая не распространились в Синьцзяне, в отличие от других провинций и городов. Стабильность религиозной идеологии позволила Синьцзяну, при столкновении разных идеологий, избежать сценария «или ты умрешь, или я умру», или старое разрушить, новое построить с жестокой и кровавой развязкой. В сознании губернатора Синьцзяна Яна результат революции непредсказуем, а вот последствия революции предсказуемы. А именно, война, вызванная революцией, неизбежно сделает целое поколение жертвами. Даже если революция будет успешной, примеры того, как убийца дракона сам становится драконом, разве их мало? А разве простые люди после революции перестанут быть простыми людьми? Революция – это пробы и ошибки. Но для Яна такие эксперименты были неприемлемы. Он говорил, в смутное время Синьцзян – это край гибели, а в мирное время – это райский уголок. Использовать Синьцзян для проб и ошибок все равно, что сбросить камень на заснеженный склон в горах и немедленно вызвать лавину. Другое проявление Яна, выглядевшее тогда как движение назад, это сокращение армии. Когда военачальники по всей стране активно расширяли войска и готовились к войне, Ян поступал наоборот. Продолжал сокращать уже и без того небольшую армию Синьцзяна с 18 тысяч до всего лишь 10 тысяч. А у того же Цао Куня Чжилийская клика и Дуань Цэйжуэ Аньхойская клика армии превышали 150 тысяч человек. В 1922 году в войне между Чжилийской и Аньхойской кликами один лишь Чжан Цзолин, поддержавший Чжили Цэйев, привел в Центральный Китай 120 тысяч солдат. У военачальников Яньси в Шаньси было 100 тысяч, у Ян Сэня в Сычуане около 100 тысяч. Армия Синьцзяна составляла меньше 10-й части армии любого из центральных милитаристов. Причина в том, что Синьцзян – огромная, но малонаселенная территория. Кроме сельского хозяйства и скотоводства не имел современной индустрии. Финансовые доходы были крайне ограниченными. До Синьхайской революции каждый год приходилось получать дотации от двора Цин. После падения династии Цин и без того скудные финансы региона стали еще более напряженными. Расширять армию не было финансовой базы, разве что путем поборов или заимствований извне. Но опора на внешние силы вела бы к череде осложнений и даже к новой волне хаоса.
Поэтому, когда Цай начал северный поход, Ян не только не поддержал, но и казнил агитаторов, которых тот прислал. Политику Ян Чжэньсиня по сбережению жизни и хозяйства сегодня можно назвать не трогать, не шатать. Но он сам в своих документах писал: «За 10 лет я ни разу не повышал налоги, ни разу не брал займов. Нагрузка на народ была еще легкая. Поэтому радикальные идеи извне было особенно трудно внедрить». Он выбрал модель управления по Лао Цзы и Чжуан Цзы: малое богатство, достаток и покой, не вмешиваться в дела мира, не вступать активно во внешние дела, а к таким силам, как мощная советская Россия, надо сначала показывать дружелюбие, затем наблюдать и только потом решать. Во внутренние распри Китая он не вмешивался, считая, что Синьцзян и так достаточно велик и расширять сферу влияния незачем. Сохранить 1/6 часть территории Китая – это и так огромная работа, требующая сил и ресурсов. Чтобы сократить военные расходы и уменьшить давление на финансы, Ян не только сокращал армию, но и придумал способ урезать расходы на солдат. Летом, в сезон сельхозработ, позволял солдатам уходить работать в поле, так как в Синьцзяне был острый дефицит рабочей силы. Эти увольнения летом экономили значительную часть расходов на жалования. А осенью и зимой, когда наступал сельхозпростой, снова открывал ворота казарм и принимал бездельничающих молодых крестьян. Даже если платили немного, это все равно было лучше, чем безделье. Поэтому военное ведомство тратило немного, а набирало достаточно солдат. Этот шаг Ян Чжэньсиня и народ к себе привлекал и экономил военные расходы. Другая причина сокращения армии. Ян считал, имея ограниченные силы, достаточно удерживать перевалы Синьцзян-Цинхай, и милитаристы Шэньси-Ганьсу-Цинхая не смогут массово вторгнуться в Синьцзян. Он полагал, что советская Россия не станет внешним главным врагом, а вот внутренние фракции Синьцзяна – это то, чего надо опасаться. Сокращение армии позволяло его подчиненным командирам не разрастаться и не угрожать столице Урумчи. Другим принципом его создания армии было массовое привлечение дунганских солдат. Например, еще когда он служил при чиновнике Юаньдахуа в конце династии Цин, он начал сознательно обучать дунганскую армию и назначил Мафу Цейна объединить этот дунганский отряд. Используя разногласия между дунганами, обществом ГЛА и революционерами, он сделал так, что этот отряд можно было использовать не только против революционной партии и для сдерживания уйгурских сил, но и для укрепления ворот на границе. Он направлял в военный гарнизон исключительно дунганских солдат. Среди них был и командир Ли Байтан. Он и его солдаты к исламским течениям в районах Шэньси, Ганьсу и Цинхая имели врожденное отторжение. И, естественно, изо всех сил преграждали им путь. Даже в тяжелых условиях Гоби оставались верны своей службе. Ян вполне умело использовал эту верность. После назначения Дунгана Мафусина на должность кашгарского коменданта его влияние усилилось. Он наладил связи с баянским правительством и Цао Кунем, что вызвало у Яна подозрения. Он посчитал, что Ма намерен отделиться и погубить страну. Тогда он назначил командиров другого Дунгана Ма Шаоу. Ранее, когда Ма Шаоу служил в Кашгаре, он был изгнан Мафусином из-за религиозных разногласий. Ян поручил Ма Шаоу возглавить 8 батальонов дунганской армии и в срочном порядке двинулся в Кашгар, чтобы подавить Мафусина. Использовал авторитет Ма Шаоу среди дунган для мирного урегулирования. По отношению к дунганам, к уйгурам, к монголам и другим Ян придерживался принципа не позволять ни одному народу перерасти других, и держал их в балансе. Он также открыл школы на уйгурском языке, чтобы готовить чиновников, владеющих уйгурским. Он считал, что если чиновник умеет понимать и говорить на местном языке, то он сможет сразу понять народные настроения, решать внезапные происшествия. Ян еще больше сблизился с уйгурами при управлении местными делами. Это давало результат: половина усилий, двойной эффект. Он также сделал знание уйгурского языка одним из ключевых критериев при отборе чиновников. За 20 лет его управления крупных межэтнических столкновений почти не происходило. Нельзя сказать, что народы были объединены, но относительная стабильность сохранялась. Однако даже такой осторожный и расчетливый Ян, десятилетиями лавировавший между различными силами, в итоге не избежал участи быть убитым. Его смерть стала одной из нераскрытых тайн истории. О загадочном убийстве Яна Чжэньсиня и о том, как его преемник Цзинь Шужень захватил власть в Синьцзяне, мы расскажем в следующей 4-й серии цикла «Новая история Синьцзяна».